Народные рецепты от сухого кашля. Сухой кашель– неприятный симптом, который может сопровождаться болями в грудной клетке, проблемами со сном и другими жалобами. При нем не отходит мокрота, а дыхательных путей развивается активный воспалительный процесс. Справиться с проблемой помогут испытанные рецепты из арсенала народной медицины. Черная редька. Редька – отличное средство, издавна применяемое для лечения сухого кашля. Существует множество рецептов с применением этого корнеплода. Например, смесь морковного сока и сока редьки с добавлением меда. Употребляют такое питье в течение всего дня, по 1 столовой ложке каждый час. Но самый популярный рецепт – это сироп из редьки с сахаром или медом. Корень солодки. Чтобы сделать лекарство из корня солодки, необходимо взять 1 столовую ложку измельченного сухого сырья, высыпать в любую эмалированную посуду, залить стаканом кипятка, а затем довести полученную смесь до кипения, выключить газ и дать отвару настояться в течение 2–2,5 часов. Полученное лекарство процеживают и пьют перед едой по столовой ложке 4 или 5 раз в день. Лист мати-мачехи. Лист мати-мачехи входит в состав многих растительных сборов, используемых для лечения кашля. Лист мать-и-мачехи, цветки черной бузины и трава горца птичьего. Смешивают в пропорции 1 к 1. Смесь заваривают кипятком и оставляют на 30 минут. Принимают 4 раза в день за полчаса до еды по 1/4 части стакана настоя. Если необходимо лечить ребенка, ему дают 1–2 столовые ложки лекарства по тем же правилам. Лист мати-мачехи, лист подорожника и корень солодки в отношении 2 доли мати-мачехи, 2 доли подорожника и 1 доля солодки. Смеси засыпаем в термос, заливайте кипятком и настаивайте в течение 15–20 минут. Получившее питье процеживайте через мелкое сито, добавляйте сахар или мед по вкусу и пейте 2 раза в день по полстакана. Корень имбиря. Имбирь – отличное противопростудное средство, укрепляющее иммунитет. Корень имбиря используется в многочисленных рецептах средств для лечения кашля, простуды и гриппа. Вы можете воспользоваться, чтобы избавиться от кашля, рекомендуется взять 200–250 сахарного песка и добавить в них 1–2 чайные ложки натертого на мелкой терке корня имбиря. Получившуюся смесь заливайте небольшим количеством воды и помещают на огонь. Чтобы сахар не пригорел, нагревать нужно на медленном огне, постоянно помешивая. Как только смесь превратится в тянучую массу, ее снимают с плиты. Получившее лекарство употребляют по половина чайной ложки 2–3 раза в день. Этот рецепт подходит только для взрослых, потому что большинство имеет противопоказания для лечения детей. Репчатый лук – самый простой способ использования лука для лечения кашля и простуды. Ингаляция. Достаточно измельчить луковицы и вдыхать выделяемые ему летучие вещества. Также с луком готовят целебные сиропы, используя сахар или мед, отвары, чаще на молоке, настои и настойки.